А вот еще одна достопримечательность. Мертвое озеро. Да, можно сказать, что я нахожусь в Израиле. Вот. Но это отнюдь не Израиль. Не Израиль. Но вот такие берега стали высокие. Вот такое оно само стало. Длинное-длинное. Длинное-длинное. И все выше и выше становится Золотвал. Вот такое озеро. Хорошенькое, да? Тот знает, где я нахожусь. А можно сказать, да, на Мертвом море, блин. Израиле отдыхаю. Вот дорога, конечно, тут вся такая убогая стала. Вот, вот. Во как качает. Ну ничего. Ехать можно. Вот оно и заканчивается. А дорога дальше продолжается. Ай, вырубаюсь.